Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у нас автомобиль Land Rover Defender, Range Rover Defender 2005 года выпуска с двигателем 2.5 на механике, полный привод. О, других их и не бывает, только полный привод. На этом автомобиле мы сегодня заменим тормозные шланги и прокачаем тормозную систему. Прокачивать буду один с помощью вакуума. Для этого мы сейчас подняли автомобиль, сняли передние колеса и меняем шланги. Откручиваем шланг здесь вот сверху. Чем-то он закрыт. Чем-то был закрыт, но не герметично, грязь все равно под него попала. А так вообще задумка хорошая. Чистим маленько и откручиваем. Гайка здесь на 11. Берем разрезной ключ. Вот такой вот разрезной ключ. Одеваем его на штуцер. И... О, пошел легко сразу. Также мы откручиваем снизу. Я здесь уже открутил штуцер. Снимаем вот этот стопор и снимаем верхний стопор. Все, нижнюю часть шланга мы вытащили. Откручиваем здесь. И здесь мы тоже сняли. Берем новый шланг. Новый шланг мы будем использовать оригинальный. Номер его идет SHB500230. Здесь что левый, что правый шланг, они одинаковые. Вот такой идет шланг с заглушками. Снимаем заглушку. Вставляем его в гнездо. А мы, наверное, здесь почистим сейчас немножко. Наживляем.
Так, я чуть-чуть наживлю и брызну медной смазкой. Устанавливаем стопор. И затягиваем гайку. Теперь устанавливаем снизу. Также снимаем штуцер. И устанавливаем стопор. Подтягиваем. И выкручиваем штуцер прокачки. Он забитый здесь, его нам надо сейчас будет почистить и продуть. Тормоза, видать, давно не прокачивались. Он закоксовался, не продувается. Отверстия нету. Почистил штуцер, резьбу и продул его. Закручиваем его на место. Это нам надо будет для прокачки. Все, с правой стороны мы шланг заменили. Идем на левую сторону. Так, ну что, здесь заклеено не было. Также почистим, также одеваем ключ на 11 разрезной, задний тормозной шланг у нас находится возле заднего правого колеса над задним редуктором. Здесь вот защитная резинка, она уже видно, начала трескаться.
Сейчас мы сверху вот тут вот так снимаем. Здесь какой-то защитный колпачок есть, гайку закрывает. Мы его снимем, срываем гайку штуцера и снимаем стопорное крыльцо. Снизу мы подставляем тазик. На 13. Снимаем стопор. И выдергиваем шланг. Теперь откручиваем шланг. Где вот он у нас крепится к тройничку на заднем редукторе. Крепление у нас там на 16 ключ. Немножко почистим. Все, берем новый шланг. Новый шланг мы будем использовать оригинальный. Номер его здесь капает, не видно. SHB 101 370. Устанавливаем.
Ну, пускай она с тормозная жидкость течет. Ну что, у нас жидкость сбежала. Берем, подтягиваем шланг снизу. Снимаем заглушку. И прикручиваем его. Одеваем стопорное кольцо. Все, шланг мы подтянули, получается спереди и сзади шланги мы заменили, сейчас опускаем автомобиль и заливаем тормозную жидкость.